Відкриваємо секрет. Іноді він навіть дає інтерв'ю пресі як чоловік суперпопулярної співачки Альони Вінницької. Адже дуже схожий із Сергієм і є справжнім чоловіком, а своїм єдинокровним братом. Та насправді Олексій Большой – цілком самодостатня творча одиниця і яскравий виконавець. Красивий з приємними обертонами голос, мужня зовнішність, проникливість виконання. Все це щоразу доводить на сучасному музичному олімпі з потужною силою засяяла нова справжня зірка. Надо Надаже Георгії нашим мисля совпасть. позводі пару слов до гонку, то в майзь, що не утікала музики страсть, що потом ліцом грязь не упасть. Очищайте души, бриллиант от навоза. Не бегите впереди паровоза. Самим собой очень важно остаться. живи, кем жил, поздно переобуваться. Привет, друзья! Меня зовут Алексей Большой. С детства я мечтал играть в Рок-группе. С самого детства. Именно вокруг. Ну, определю... ну, мечта именно такого характера, когда она стала. Глубоко ну, как бы конкретной. Потому что детей спросишь, нет. Он сегодня хочет с космонавтом быть, а завтра он хочет быть бизнесменом, правильно? Ну, с 12 лет, с 12 лет я мечтал играть в рок-группе. И как вы шагали к этой мечте? Что вы для этого предпринимали? <связывая> Поэтапно. Да. Вот чего началось? С первой гитары там? Или с да, там? с, с первой песни, выученной на гитаре, на Дерибасовской открылся пивная. Начал я с шансоном. С шансоном продолжать. А как родители отреагировали на то, что вы пойдете на Дирибасовской, открылась пивная, а не, скажем там, прекрасная далека? Ну, на открыл... Дело в том, что на дерибасов открылась пивная песня довольно доступная, а прекрасная, далека песня сложная для начинающего э, музыканта, для начинающего гитариста. Вот. Поэтому, да и интереснее петь на Дерибасовской открылась пивная. То, что ее во дворе все пели, можно было девушку удивить. Мы едем Вы удивляли девушек, кроме песен, или это был ваш так скажем конец? Да песен было достаточно музыка. Ну да. То да. есть дорогая подарить тебе песни, а, девушками видите, нормально? я девушке девушки подарки даю разные, начиная от э, мелких бриллиантов, заканчивая цветами. Большими. Большими. Мелкие бриллианты и большие цветы. Олексій Большой, виконавець, композитор, аранжувальник, продюсер проєкту Альона Вінницька. Рік і місце народження 18 вересня 1967 року. Місто Санкт-Петербург. Життєве кредо. Як побажаємо, так і зробимо цього принципу. Олексій Большой дотримується завжди. З музикою пов'язане все його свідоме життя. Він був і солістом рок гурту, і художнім керівником музичного колективу Ані Лорак, продюсером і аранжувальником усіх пісень своєї невістки Альони Вінницької. Але вдалі спільні проекти, наприклад, із Героєм Делієвим у кліпі Зли клоуни та хіт Осінь Золотає в дуеті з Вінницькою, спонукали Олексія повернутися до сольних виступів. А що мічтається ріб'яти? Кадаж стані ми багати, уже почитане зепляти. А как родители восприняли э, информацию о том, что вы хотите свою взрослую жизнь связать с музыкой? Потому что, ну, все-таки для родителей как-то, наверное, более была приемлема какая-то консервативная профессия, инженер, доктор, например. Мои дорогие родители очень интересно вообще с музыкой меня связали. Моя мама меня отдала играть, заниматься на трубе. Вот. Я посел на гитару, но мы могли себе позволить только трубу. Гитара стоила дороже. Вот. Поэтому на трубе я играл очень неохотно, это был такой непацанящий инструмент какой-то. Мы все вдвоем пытались дразнить. Как? Вот. Ну, я ездил, играешь, что-нибудь там... Хулиганы. с сдутка идешь, ну, там ну, дело с гитарой идешь, что уважаемый человек, ты там волосы отрастают, такое, тут и идешь. Вот, а на гитаре учился сам играть уже. Мне потом и гитара, и труба пригодились. Особенно сейчас. Я продюсирую поп-проект, который называется Киев Электро. Вот все партии трубы, Это в стиле Балкан Диско Хаус, я сейчас играю сам. Все-таки пригодился нелюбимый <связывая> инструмент. Родители что-то узнают практично. Не павел, но тебе еще труба пригодится. Почему пригодится? Вы работали долгое время художественным руководителем музыкальной группы, да? И да. Для этого вам не нужно было какие-то еще, скажем, освоить музыкальные инструменты, ну вот чтобы показать <связывая> как надо. Ну, вот, я получил знания специальные. 18 лет. Вот я этим знаниями пользуюсь до сих пор. Что за знания, где получали? Я учился в, специально, в специализированном Суворовском училище, где учился на военного дирижера. Да. Поэтому с 15 до 17 лет я получал эти специальные знания у лучших преподавателей. И до сих пор повторяю, я ими пользуюсь. У меня проблем не стоит там, показать, как на фортепиано это играется, там, на каком-то другом инструменте. Ну, я зайди. мультиинструменталист. Вы тут такое мнение, что на хордир идут те, кто не умеет петь. Вы же умеете петь? Да <къем> не мне судить. Это вот по, заполняемости, по, заполняемости, зала. Если людям нравится, значит, я такие умею петь. У вас был прекрасный общий проект с Делиевым «Злые клоуны». Да. А, а еще у вас планируются вот какие-то, скажем, ну, сейчас очень часто знаменитые исполнители, вот сходятся какие-то дуэты или общие проекты. Есть у вас еще с кем-то общие проекты или с кем бы вы хотели, например, создать дуэт? в, в этом жанре, в котором вы вот сегодня выступаете в основном сцене. Если говорить по шансону, у нас да. в планах, ну не знаю, план вообще говорить нельзя, но ну, ладно, открою вам маленький секрет. Там сбудется, не сбудется Веливан Штокарев. Помните, такого артиста, да? Вот вполне возможно, не хотелось бы спеть с ним дуэтом его знаменитую песню «Небоскребы», «Небоскребы», а я маленький такой. Я бы сам сделал аранжировку, красиво бы ее решил, так, в современной обработочке. Мне бы было очень приятно. Я думаю, ему тоже. Всем привет, счастья нет. 40 будет вам ответ. Капитал, криминал, Вечный зов чужой от жизни подустал Не спеши, покури то Кто торопится, тот точно опоздал Внешний вверх в основном вы сами себе обеспечиваете. Да. А свои песни вы кому-то продаете или дарите, может быть, по-родственному? Ну, я как профессиональный музыкант, у меня был опыт э -э писать песни на продажу. У ну, меня там купили люди, которые Вам неизвестны. Нет, просто позвонили там, а если у вас песни? Я говорю, вы хотите песен, их есть у меня. Вот выбрали песню. Вот так вот. Это было давно. Очень давно. Вы были в составе группы Cool Before, да? А почему все-таки вы решили пойти в вольное плавание? Потому что оно в профессии арти артиста, особенно певца, оно очень зависимое от репертуара, от признания публики, и бывает, вот напишешь песню, да, вот многие говорят, э, композиторы, авторы, вот вроде бы ничего в ней такого нет, она раз и выстрела, и бывает и наоборот, что какая-то песня, ну вот почему-то вот не затрагивает. Ну, людей не обманешь, я многие песни на дух не переношу, а людям нравится, кто здесь прав, когда песню поют миллионы, приходится покачать головой, там, крякнуть, это досадит. А что касается моей первой группы, во-первых, ну, был помоложе, и мы этот проект закрыли 13 лет назад. Потому что мы играли очень вольную музыку, я там играл что хотел, я блюзовый гитарист и пел, что хотел. Вот, у нас были высокохудожественные тексты на потоке сознания. Вот. У нас не было шлягерной формы, доступной, широкой аудитории. Ну, соответственно,. Закономер. Група здулась. Олексій Большой, 1997, 2001 рік. Соліст рок групи «Cool Before. 2001, 2003, художній керівник музичного колективу Ані Лорак. З 2003-го по теперішній час продюсер і аранжувальник усіх пісень Альони Вінницької. Я позвоню тобі ввечері, Ночі, спокійною літною. Будет ли это во сне или все ж наяву? Голос услышу доверчивый И не спеша расскажу тебе Долгую страшную сказку о том, как живу Нет, я не требую жалости Если такая осталась нет, Я совершенно случайно решил позвонить но заманить себя радостью И ощутить твои слабости Но и свои неудачи немного забыть Но заманить себя радостью И ощутить твои слабости Но и свои неудачи немного забыть Бывает просто э вы занимаетесь музыкой, вы пишете определенную музыку, которая нравится вам. Вот, а людям она не нравится. Или нравится вашим друзьям и иногда маме. Поскольку вы ее сын. А маме все нравится? Потому что бывает так, что как раз мамы и бывают самыми строгими критиками. Да, да. Маме вот нынешний репертуар очень нравится. Потому что, ну, во-первых, он взрослый, он в доступной форме сделан. Я там больше пою, чем разговариваю. Да, маме очень нравится. У нее есть даже любимая песня про день рождения. То, что там про маму поется. Что вас вдохновляет, скажем, и что вам нужно для того, и сколько времени нужно для того, чтобы создать песню? Много-мало. Это импульсивно или это наоборот? Методично? Ну, скажу так, что меня вдохновляют жизненные ситуации, мои лично или моих близких людей, друзей. Я у меня очень много песен написано на ситуацию, которая случилась, например, с моим товарищем. Она да. вот, там бросила любовницу. любовница. Любовница. Ну да, это да, это он просто... расстроился. А он, при любовнице была еще и жена, да? Я так понял, что любовница то любовница, жена это жена. Ага. Вот. И он расстроился. вот он там что-то там между двух. Но ну, я в эту песню в репертуар не взял себе. Да, почему? Ну, она написана в другом стиле, не шансоновом. Там я еще и рэп люблю. У меня рэп по выходным, я читаю для души. А вы способны переживать от того, что вас кто-то бросил? Вообще бросали ли вас? Я живой человек, конечно. Женщины бросали, бросали вас женщины. Да, да, меня бросали очень. И как вы рождалась новая песня? Песня рождалась, я расстраивался. А женщина возвращалась при этом? Нет. А как вы считаете, мне кажется, настолько просто сделать так, чтобы женщина любила вас вечно. Песни, Ой, цветы. Ой, я секреты не знаю на самом деле. А как вы стараетесь? Ну, у об, меня, есть, обостить. у меня есть чем заниматься просто, видите. меня так Первым по, делом самолета от девушки. Можно просто. и так сказать, я по, по жизни все время больше уделяю внимание музыке, группе. И что вы лукавите. А то нет, правда, правда было легко и приятно. Что-то вы тут сейчас, по-моему, лукавите с такими внешними данными. Вы хотите сказать, что первым делом у вас вообще только искусство? Ну, мне э, приходится заниматься этим, поскольку у меня большая ответственность. Ну, безусловно, у меня, как у живого человека, может возникнуть какой-нибудь романтик по ходу. Вы вообще романтичный человек? Способен на романтические поступки? По молодости — да. Я пару раз так выступил, что меня на вахту посадили могли больше поставить. А что это было, можно детальнее? Я угрожал сопернику расправы. Из пистолета? Или дирижерской палочкой? палочки? Я не буду вдаваться в подробности, мне стыдно сейчас за это. Я вообще так никогда не поступил. Ну, мне было 23 года, я так всех напугал. И самого себя тоже. На каблуках мадам в черном платье Одна походу спутник где-то с ним С улыбкой я представился скучать Она в ответ похожа, как дела А может мы немного погуляем Пойдем ко мне, на ты вдруг перешла Його композиції називаються музикою дорослої молоді. У своїх текстах Олексій розповідає про те, що замовчується іншими. Чесно, відверто ділиться власними думками та емоціями. Унікальність його творчості фахівці вбачають в тому, що він не використовує так званий і дуже популярний нині Стьоб. Навпаки, ніякого прочитання поміж рядків. Тільки правда така, як вона є. Яке качество ціните в жінці? Больше всего. Например, потому что вот часто мы сейчас слышим, что вот мужик-то перевелся. Может, потому что женщины очень слишком эмансипировались и стали много на себя взваливать, и перестали при этом быть слабыми? Я скажу по-взрослому, так, знаете, мне главное, чтобы нравилось. А там мы разберемся. То есть нет никаких нет, критериев Нет, особо. Я верю э, в два критерия. Нравится, не нравится. Я встречал... У меня были знакомые женщины фактически без недостатков, но они мне не нравились просто. Ну и все. А если женщина нравится, ну, равно как и мужчина, наверное, вас, если спросить, как прекрасную даму, вы тоже так ответите. Ну, потому что мужчина нравился. А там уже другая история, правда? Сколько пропита, прожита, прожина Сколько поводов к светлой тоске? Дорогие, граждане, прохожие, Подарите мне пару монет. Расписали термы с темной лежью, Жалеть у не под рукой. Кинчало не. такой а вы какие праздники любите? вот Привнесенные или традиционные? Я, вот, наверное, самый любимый ну, какой? Расстрою всех, я праздники вообще не люблю. Почему? Так получилось. Просто? Даже Новый год? Новый год мы всегда работаем. Если бы мы не работаем, я расстраиваюсь. Ну, я всегда люблю себя чувствовать собранным. Ну, потому что я живой человек, там, если я отмечать праздники. Потом может, на всю неделю тебя разбирают в таком духе. У вас сольная карьера начинается, и все-таки у вас есть свой собственный коллектив. да? Вы принципиально набирали живых музыкантов, да, да, а да, не, да конечно, чтобы это было. Конечно. И по какому принципу вы подбирали? Чтобы это был хороший человек, или чтобы это ага. был специалист хороший, или вы смотрели, чтобы профессиональные качества сочетались с каким-то командным духом и в принципе с какими-то человеческими качествами. С удовольствием <с скажу <с о группе. Я всех людей, которые со мной играют, знаю. Около 20 лет, а некоторые даже больше. И когда я собирался ехать в тур, мы там обсудили, какие нам инструменты нужны. И, естественно, я позвонил своим друзьям. Со мной играют замечательные музыканты. На аккордеоне играет у меня Демон Секса Даниэль. Он шикарный аккордеонист. Вы сегодня убедитесь в этом. На гитаре играет у меня очень профессиональный парень Андрей рифмастер Антоненко. У него есть собственная группа, собственный видеоклип, Он развивается как отдельный артист. И на бас-гитаре у меня играет Петр Цимбал. Это бывший бас-гитарист группы Грин Грей. Он там 12-13 лет с ними играл. Ну, естественно, ребята, как я ребят этих знаю, там около 20 лет. Меня они полностью устраивают, у нас не, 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 неплохие отношения в быту, очень ровные такие, потому что мы находимся 30 дней в дороге вместе, вот, а люди все взрослые. Вот, у нас в группе сухой закон, потом проблем не возникает. Ну, как ну за так? девочек я говорить не буду, поскольку они молодые, там, для них тоже первый тур. Вообще самый первый. Я не первый раз в Кировограде, ну, Мне еда? начинается очень этот город. Я даже здесь пару-тройку лет назад снимался в сериале Синдром дракона на вокзале. Да, да. У нас с братом была роль. Мы играли мертвых бандитов, а я еще мертвый бандит с выколотыми глазами. Я маму сразу предупредил, чтобы она не пугалась. Меня час гумировали. Вот. Мне еще режиссер говорит Алексей, а не можете высунуть язык и пустить слюну. Я говорю, хорошо. Вы долго проходили кастинг на эту роль? Нет. Был жесткий нет, наверное, Абсолютно а как нет. Вы нам позвонили... в <съех> моему брату, который занимается <съех> делами и продюсированием такого проекта, как Алена Вининская. В офис поступил звонок. Нам нужны, вот не хотите сняться в сериале. Объяснили, прислали референс. Понятно, что мы подходим только для роли громил каких-то или там отрицательных персонажей. Все обсудили, мы приехали, нам показали одежду, мы померили, в которой мы должны выступать, показали наши макеты, которые выбрасываются из поезда потом, то что там действие происходило в поезде. Mm -hmm. А убил нас актер па Павел Майков, он же пчела из бригады. Mm -hmm. Вот он был по кличке там альфтомолог. вот он мне выколол глаза. А вы знаете, что авторы синдрома дракона Кервоградцы?

Справжніх мужчин у сучасному шоу-бізнесі, на жаль, мало. Тому поява Олексія Большого прекрасної половини людства сприймається на ура. Імпозантний, статний, артистичний. Він уособлення суто чоловічої привабливості і харизми. Змістовні тексти, молодійність композиції, чітко окреслена сюжетність міського романсу доводять на сцені артист, якого чекали і в якого вірили. Я спаю пісню, мисленносні мисля, но в реальному приміні, ми, звісно, врос, я спаю пісню, ми сліносні мислі, но в реальному приміні, ми, звісно, в роз. Олексій Большой улюблена страва. Домашні пельмені. Улюблений напій водка. Улюблений гурт кіс, улюблений поет Володимир Висоцький. Хобі. Читання під прослуховування нової музики. Секрет восходяща звізда шансона. А з цим маємо посперечатися. Очевидно, Олексій Большой зірка яскрава і вже сформована. Цілком реальне тому свідчення рейтинги його пісень. Почувши одного разу, їх наспіють знову і знову і чекають нових. І прихильники переконані, у цього артиста большое будущее. Приходите на мой концерт, вам буде не скучно.